Слава Україні, граємо славі та глядачів YouTube каналу ДвіМедіа. Дякую вам за довіру. Якщо ви ще не підписались на наш канал, то будь ласка, це зробіть і поставте дзвіночок, аби не пропускати якісної аналітики та достовірної інформації від гостей нашого етеру. До нашого ефіру доєднюється ізраїльський політолог Володимир Заєвхані. З планом Володимиром будемо говорити загибель президента Ірану. Нагадаю, його гелікоптер розбився після зустрічі з президентом Азербайджану на прикордонному пункті двох країн. Разом з ним на борту був також і міністр закордонних справ та низка чиновників Ірану. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, як загибель президента Ірану та міністра закордонних справ цієї країни повпливає на війну Росії проти України та взагалі на ситуацію на Близькому Сході? Я б сказав так, що гибель президенту не впливає. на зовнешнюю политику э, цей державы. Если э, ваша продолжу российскую, на самом деле э, я бы сказал, что э, президент, это глава в Иране, это глава не законодательной, а исполнительной власти, э, хотя титул у него такой, так сказать, громкий, но на самом деле лично он только исполняет, он ничего не решает. А решает, окей, громко сказано ничего, э, он решает немного, скорее более в исполнительной сфере. Законодательные все функции, то есть стратегию государства и основные решения принимает Совет Айатол, то есть наиболее, наиболее авторитетные религиозные деятели этого государства. Так что на практике, по большому счету, его просто заменят. В течение ближайших 50 дней, лет они ставят, простите, дней они ставят еще одного близкого к этой организации, совета, так сказать, исламских авторитетов, да, и затем будут проведены выборы. Но тоже понятно, что президентом страны станет фигура, которая полностью устраивает вот этот верхний слой религиозного истеблишмента. Предполагать будет ли политика Ближневосточная этого государства? Она будет более либеральная или более прагматичная, с одной стороны, или наоборот, она будет более консервативная или более жесткая, я думаю, ответ на этот вопрос очевиден. Она уже достаточно консервативная, достаточно жестко, дальше уже по большому счету некуда. Другая история, то есть как это с каким-то образом это скажется на конфликте с Израилем, к прямому столкновению с Израилем, собственно, Ирана, войск Ирана с Израилем, это государство не готово я говорю об Иране. Они, скажем так, хотя у них значительный потенциал, и это страна, которая находится на грани получения ядерного оружия, возможно, это будет несколько ускорено, но вряд ли, так или иначе. А военные действия они предпочитают вести через своих союзников, прокси, так сказать, своих сателлитов и так далее. Так что в этом смысле я не думаю, что что-то, так сказать, фундаментальное изменится. Израиль со своей стороны показал: после атаки 14 апреля э, Израиль ответил э, атакой на э, системы ПВО, которые прикрывают Натанс, э, то есть э, все эти центрифуги, этот ядерный э, ведущий ядерный объект, что по большому счету российские С-300, которые там стоят на вооружении у них, они, как и другие системы вооружений э, для израильских ВВС, и э, не, не станут препятствием. Так что мы не ожидаем никаких фундаментальных изменений на этом этапе. Другое дело, э, как это скажется на внутренней политике Ирана. Э, понятно, что смена лидера всегда состоит некоторую неопределенность и некоторую э, неустойчивость. Но э, э, давайте это не будем... Это значит, что это а раптова смена лидера? Да, абсолютно точно. Э, то есть э, понятно, что там готовят кандидатов на всякий случай в резерве. Оказывается, люди. Кстати говоря, сам Раисе, он э, предполагается, что после того, как он закончит свой президентский срок, он первый в очереди в качестве кандидата на пост Верховного Айатоллы. То есть главы вот этого самого, наибол... крупней... ведущий религиозный авторитет этой страны и глава законодательной власти, религиозно-политической. Да? И на, на эту должность нужно будет кого-то подобрать, а там различные кланы, различные интересы. И они, естественно, это займет время, пока они там обо всем договорятся. Второй момент немаловажный. Вместе с ним, как вы верно отметили в своем вступительном слове, э, к Гуриям отправился и министр иностранных дел. А это ключевая фигура, э, которая определяла контакты, осуществляла контакты и координировала между Ираном и Хамасом, Хизбаллой, и Сирией и так далее, и прочими, так сказать, иранскими союзниками и прокси, и сателлитами. Э, и этой фигуре тоже нужно будет найти некоторую замену. Ну и, наконец, э, давайте не будем забывать, что вот этот вот короткий период, неустойчивости, он может быть использован и внутренней оппозиции. С одной стороны, оппозиция слаба, как политическая оппозиция. С другой стороны, гражданская оппозиция довольно сильна. И как раз эти две фигуры, и прежде всего сам президент Раисе, который имеет титул тегеранский мясник, в общем-то, его репутация понятна. Он просто, не, скажем так, он никогда не боялся крови. То есть самым жестким образом подавлял любые оппозиционные выступления. Если внутренняя оппозиция может каким-то образом использовать ситуацию для того, чтобы ослабить режим Аятоу, то это возможно будет сделано. Другое дело, что массовых революционных выступлений мы на сегодняшний момент не ожидаем. То есть иранская оппозиция наполняет социальные сети восторгами и аплодисментами, что этот мясник отправился на тот свет, но предполагает, что очень скоро на улице... Тегерана или других крупных городов выйдут миллионные демонстрации, мы не ожидаем. Этого. А скажите, какие версии на Близком вы говорите, причин падения летака? А, это вряд ли является терактом. Это, скорее всего, авария. Туман тяжелые погодные условия, горная местность, болтанка и так далее. Ну и самолет, э, простите, вертолет, на котором он летел, это американский вертолет, который был приобретен еще во времена Шаха. Э, может быть, э, то есть, э, сколько уже прошло времени? Уж как бы не лет 50, да? Э, почти. То есть на самом деле около там, 45 да, лет. Вы летаете э, ядерную сброю хочешь маты, а летаете на летаках и. А летают на чем на, на, на чем было? Э, ну, вы, наверное, слышали, что в Москве уже опровергли, что он летал на Ми 8 на российском mm -hmm. вертолете, потому что все его официальные фотографии были на фоне, э, так сказать, российских вертолетов, да, которыми он пользовался. А тут полетел на американском. Э, в Москве сейчас по этому поводу потирают руки. Вот смотрите, даже в этом американцы оказались неэффективны. Э, но в в данном конкретном случае это плохо подготовленный аппарат, тяжелые погодные условия. Мы все ожидаем, когда они скажут, что сионисты в очередной раз устроили теракт. Ну, было бы глупо отрицать, что Израиль вообще ни при чем во внутри этих политических иранских делах. На тот свет отправилось какое количество ключевых фигур, но поскольку президент в данном случае фигура не ключевая, как тут пишет наши медиа, пока они пишут то, что им, так сказать, та информация, которая есть, что Раиси не был в разработке. Вот понимаете это как хотите, да? То есть, во всяком случае, Масад за ним не охотился. Грубо говоря, незачем морать руки, он все равно ничего не решал по-настоящему. Ну, Я так розумію, важливіша була фігура саме міністра закордонних справ, як ви вже зараз сказали, тому що він і налагоджував відносини відносини як з Росією, так і намагався з, з сателітами своїми. На Захід теж намагався знайти якісь впливи, аби пом'якшити санкції проти Ірану. Е, це так. Е, ну, я б сказав... Знаете, я бы сказал следующим образом: что если бы вопрос о ликвидации этого джентльмена стоял, то это бы сделали не настолько демонстративно. На самом деле, да, Израиль обычно не берет на себя ни ответственности, ни опровергает те действия, которые приписываются израильским спецслужбам. На Ближнем Востоке это лучшая политика. Это то, что называется the policy of ambiguity, неопределенности. Хотите, верьте, хотите нет. Это знаете, с одной стороны, результат вы имеете, а с другой стороны, это никого ни к чему не обязывает. Израиль это не обязывает оправдываться, а тех, которые, которым нанесен ущерб, не обязывает что-то делать. Потому что, скажем, те же иранцы, когда раз за разом ликвидировали их экспертов по ядерной программе, командующих корпусом исламской революции, особенно зарубежных операций и так далее, они бы, конечно, и хотели ответить, но понимая, что респонс то есть ответная реакция, будет еще более жестким. Поэтому делают вид, что они, так сказать, кто именно это сделал, они не понимают, хотя они все прекрасно понимают. Е, я розум... Но в даному случаї річ не об этом я розумію, що, е, кон... розумі, що контракти підписані. Очевидно, якщо Росія має щось забрати в Ірану збройні, то вона це і зробить, якщо підписані контракти перераховані гроші. Але чи повпливає зміна президента Ірану і міністра закордонних справ Ірану на відносини між Росією та Іраном? Е, на мой взгляд, ответ отрицательний. Uh, у них очень близкая, uh, выстроилась система очень близких отношений. Uh, Иран и Россия стратегические союзники. Это намного более актуально, чем... Uh, это прозвучит цинично, но уж извините, это не я такой, это жизнь такая, uh, чем тот uh, uh, посланник Аятол или Этак. Uh, в данном случае речь идет о стратегии, а стратегия определяет религиозный авторитет. Uh -huh. До пане Володимире, я вам дякую за те, що знайшли час вийти до нас в ефір. Нагадаю, Володимир Зайвхайн ізраїльський політолог. Ми говорили про загибель президента Ірану разом з його міністром закордонних справ, також кількома топ-чиновниками цієї країни, як вони вплинуть на війну між Росією та Україною та ситуацію на близькому сході в цілому.